Ходячий клоун! Рот хоть с завязочки пришли. А до чего он размалеванный? И голос, как он кашляет. А тот похож не прав, бать. Машу, такая ж блядь. Ну нет, ты меня, нет, ты меня. Я прав, бать, смотри. Послушай, Зин, не трогай Шурина. Какой не есть, а он родня. Сама намазана, прокурена. Гляди, дождешься у меня. А чем болтать, взяла бы Зин, в антракт сгоняла в магазин. Что не пойдешь, ну я один, подвинься, Зин. Ой, Вань, гляди, какие карлики. В джерси одеты, не в шевье. На нашей пятой швейной фабрике такое вряд ли кто пошьет. А у тебя, ей-богу, Вань, ну все друзья такая рвань и пьют всегда в такую рань, такую дрянь, Вань. Мои друзья хоть не в баллоне, зато не тащат из семьи, а гадость пьют из экономии, хоть поутру да на свои. А у тебя самой ты, Зин, в 70-м был грузин, так он вообще хлебал бензин, ты вспомни, Зин. Ой, Вань, гляди, попугайчики. Нет, я ей пахну закричал. А это кто? В короткой маечке. Я, Вань, такую же хочу. Да. В конце квартала, прав, Вань, ты мне такую же сморгай. Отстань. Что отстань? Опять отстань. Обидно, Вань. Уж ты бы лучше помолчала бы. Накрылась премия в квартал. Кто мне писал на службы жалобы? Меня! Не ты, да я же их читал. К тому же эту майку, Зин, тебе наглядь, позор один. Тебе шинья пойдет, а шинки деньги, Зин. Ой-ой, умру от акробатика. Умри. Гляди, какая вертится нахал. За цехом нас. Товарищ Садиков! Да-да, вот, и недавно в клубе так скакал. А ты придешь домой, Иван, поешь и сразу на диван. Или вон кричишь, когда я пьем. Ты что, Иван? Ты, Зин, на грубость нарываешься. Все, Зин, обидеть норовишь. Тут сзади так накувыркаешься. Придешь домой, там ты сидишь. Ну и меня, конечно, Зин, все время тащит в магазин. Ведь там друзья, а я же, Зин, не пью один. Ого, однако же гимнасточка! Ого! Ой, что твори, хотя бы не так. У нас в кафе молочном ласточка. Официантка, боже, так. Да у тебя, подруги, Зин, все вяжут шапочки для Зим. От ихних скучных образин дуреешь, Зин. Как вам? Алинка, Федосеева! Кассирша из ЦПКО! Чего, не знаю я такой совершенно. Ты к ней все лез на новоселье. Она так очень ничего. Вот. А чем ругаться? Лучше, Вань, поедем в отпуск в Ереван. Отстань! Что отстань? Всегда отстань! Обидно, Вань! Тупо отстань! Обидно! Тупо отстань! Вань!